Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте! Украина делает все, чтобы достичь мирного решения конфликта. А в то же время Россия грубо нарушает минские договоренности. Об этом заявил премьер-министр Арсений Ценюк на совместной пресс-конференции с главой МИД Германии Франк Вальтером Штайнмайером в Киеве. Яценюк отметил, что Москва до сих пор мешает установлению контроля украинской стороны над совместной с Россией границей. Продолжает снабжать оружием боевиков на Донбассе и не выводит свои войска с украинской территории. Ну и за минувшие сутки боевики обстреляли украинские позиции более 30 раз, а за время действия режима перемирия более трех тысяч. Сохраняется активность боевиков на Дебальцевском и Луганском направлениях. Сепаратисты наносили огневые удары по Авдеевке, Трехизбенке, Сокольниках, Орловском и Песком. Четыре раза был обстрелян Донецкий аэропорт. В районе Горловки зафиксированы реактивные установки залпового огня. После нанесения огневого удара они меняют позиции. Возле Мариуполя боевики... Прекратили безуспешные попытки форсировать реку Кальмиус. В то же время продолжаются обстрелы в районе Гранитного, Толоковки и Коминтерного. Взаимодействие артиллерийских подразделений сил антитеррористической операции личного состава несущего службу на блокпостах позволяет эффективно противостоять тем угрозам, которые пытаются реализовать террористы на Донбассе. Ответным огнем огневые точки боевиков уничтожаются. За сутки в результате обстрелов, подрывов на растяжках и фугасах погибло 5 украинских солдат. Получили ранения разной степени тяжести еще 8 украинских военных. Бандиты активно используют тактику минирования территории, тем самым подвергая опасности, в том числе и мирных жителей региона. Террористы продолжают отводить из Донецка свои войска из Петровского района на другие участки и концентрироваться в северных и северо-западных районах города. В Петровском районе Донецка остались отдельные подразделения банды «Оплот» с минимумом тяжелой техники. Одновременно боевики активно обстреливали поселок Пески и перемещались вдоль фронта, в том числе в сторону Авдеевки. Продолжается переброска малочисленных групп боевиков в район Еленовки, Новотроицка, а также Горловки и Янакиева. В районе Углегорска на первой линии сосредоточилась группа боевиков численностью до 400 человек с артиллерией и бронетехникой. В резерве от этой тактической группы Макеевское банформирование. В нем до 300 боевиков и около 10 единиц бронетехники. Ночью в Донецке опять стреляли. За минувшие сутки артиллерийскими снарядами повреждены 9 жилых домов в Киевском районе. Утро без газа встретили 2700 жителей города. В настоящее время обстановка в Донецке относительно спокойная. Все коммунальные службы и аварийные бригады работают в штатном режиме. Восстановлено электроснабжение около тысячи домов поселка Октябрьский. В Луганской области боевики 32 раза обстреляли населенные пункты, в том числе и подконтрольной Украине. Во многих из них из-за попадания снарядов повреждены газопроводы и линии электропередач. В результате без газа остались жители города Счастья и нескольких сел – Трехизбенка, Кряковка, Сокольники и Чернухина. Электричества нет в Новоалександровке, частично в станице Луганской и Пшеничном. Но Жительницы Инакива требуют от боевиков самопровозглашенной ДНР денег на жизнь. Как сообщают интернет-издания, женщины с детьми пришли в местный горсовет, чтобы выяснить, когда же они получат выплаты. Самопровозглашенные власти заверили, что так называемый гум-комвой из России привез деньги, и выплаты начнутся вскоре. Однако известно, что с последним гумкомвоем на оккупированной территории завезли оружие и боеприпасы. Ранее стихийный митинг состоялся возле Свердловского исполкома в Луганской области. Собравшиеся требовали чтобы сепаратисты покинули город, подобный бунт прошел и в червоно-партизанске 16 ноября люди возмущались бесчинствами боевиков. СБУ обезвредила группу диверсантов, которая планировала совершить теракт в отношении правительственной делегации Нидерландов в Харькове. Об этом сообщил глава службы безопасности Валентина Наливайченко. По данным СБУ, эта группа причастна к терактам, совершенным на территории Харькова и области. В частности, к взрыву в пабе «Стена», который произошел 9 ноября. Силовики задержали 12 человек, включая главарей. У них изъяли автоматы АК-74, патроны к ним, гранаты, детонаторы, наборы для установки растяжек, а также противопехотные мины российского производства, запрещенные от конвенцией конвенции 1997 года. По данным контрразведки СБОТа, преступная группировка входила в состав террористической сети, созданной для дестабилизации ситуации в регионе. Финансировали и руководили ее спецслужбы России. Подготовку диверсанты прошли на территории российского Тамбова. Но у задержанных обнаружили видеоотчеты о взрывах в Харьковском пабе «Стена» и возле клуба «Британия». Они готовили и другие теракты, а также вооруженное нападение на один из блокпостов на границе Донецкой и Харьковской областей. Однако, благодаря слаженным действиям украинских силовиков, их планам не суждено сбыться. НАТО выступает за мирное урегулирование украинского кризиса и надеется на участие России в этом процессе. Такое заявление сегодня в Брюсселе сделал генеральный секретарь Альянса Йен Столтенберг. По его словам, и Евросоюз, и НАТО считают, что конфликт на Донбассе нужно решить путем переговоров. Генсек НАТО призвал Москву сделать выбор, участвовать в мирном урегулировании или же столкнуться со всевзрастающей международной изоляцией. В НАТО заявляют, что до сих пор наблюдают перемещение из России в Украину военных бронетехники и артиллерии. Украина планирует допустить норвежские компании к управлению украинской газотранспортной системой. Об этом сообщил премьер-министр Украины Арсений Ценюк на Украино-Норвежском форуме в Киеве. Для этого Верховная Рада готова принять закон, который разрешит европейским партнерам, в том числе и норвежским, напрямую инвестировать в ГТС и подземные хранилища. И Украина может перечислить предоплату за российский газ до 1 декабря. Об этом заявил министр энергетики и угольной промышленности Юрий Продан. По его словам, планы по закупке ресурса не изменились. До конца года планируют приобрести до полутора миллиардов кубометров газа. Закупка начнется с наступлением холодов. Возможно, еще до начала декабря. Пока что ситуация не критическая. Министр добавил, что еще нельзя говорить об объемах предоплаты. Соглашение между нафтогазом Украины и Газпромом позволяет закупать только необходимые объемы газа, а их определят в зависимости от текущей ситуации. НБУ изменил размеры регулятивного капитала для украинских банков. Соответствующие изменения внесены в инструкцию о порядке регулирования деятельности банков постановлением номер 723 от 17 ноября. Теперь размеры регулятивного капитала для банков, получивших лицензию после 11 июля, составляет 500 миллионов гривен. Напомним, раньше этот норматив составлял 120 миллионов. Для банков, которые получили лицензию до 11 июля этого года, постановлением предусмотрен график наращивания регулятивного капитала на 10 лет, то есть до 11 июля 2024 года. Ежегодно показатель регулятивного капитала должен увеличиваться на 50 миллионов гривен, достигнув в итоге полмиллиарда гривен. Цель этого нововведения повышение эффективности обеспечения стабильной деятельности банка в Украине. Документ вступает в силу через месяц со дня опубликования. В России стремительно взлетели цены на гречневую крупу. В ряде регионов она Подорожало вдвое. Среди населения вспыхнул ажиотаж, и продукт стали разметать с полок. Власти успокаивают, мол, все нормально, ажиотаж искусственный. Однако рост цен подтвердили оптовики. В России не урожай гречки, а завозить неоткуда, поэтому цены и растут. Уже сейчас килограмм крупы доходит до 65 рублей. Продавцы предупреждают, что в скором времени гречка в России подорожает почти в три раза. Ну и почти две трети россиян готовы экономить, в частности на отдыхе. В ближайшее время около половины жителей федерации откажется от путешествий. Социологи впервые за последние несколько лет фиксируют падение доли выезжающих за границу Россия. Это себе может позволить лишь каждый десятый житель федерации. Экономия на путешествиях вызвана подорожанием валюты. С начала года рубль подешевел по отношению к доллару на четверть, к евро на 20%. Соответственно, подорожали путевки и авиаперелеты. Ну а далее на БТБ курсы валюты цены на горючее. Оставайтесь с нами. До встречи.